Вітаю вас в новому році. З вами Олена Клепа. Сьогодні в нас дуже така весела компанія. І Із задоволенням хочу вам представити керівника церкової студії «Батерфляй» міського палацу культури Корабельний. А також вона з собою привела свою компанію дружню. Це два помічника Діана Тупікіна і Дар'я Гайдар. Ківнін, будь ласка, щоб знали, що це ви. І учасниця цього колективу Дар'я Некрасова. Вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Пані Тетяно, да, одразу да. запитання до вас. Що таке циркова студия? Цирковая студия – это такое, это жизнь. Цирковая студия, она не может быть работой, она не может быть каким-то даже хобби. То есть ею можно только жить. Цирковая студия – это то что, вот, то, что я создавала, и то, что я мечтала, и то, что мы делаем. А вы где-то навчались в этом мистецтву цирковому? А, да, я училась, ну, у нас раньше был такой театр пластики, силуэт, там я получала сертификат, который мне дает право преподавать. вообще а, вообще, я тоже участница цирковой студии, когда-то в Николаеве была студия «Самоцветы». А у нас еще есть какие-то студии, кроме вашей, на данный момент? А, я знаю, что есть в ДК «Молодежный», там тоже есть, по-моему, студия. То, То вы так конкретно больше не знаете. А что можно научиться самой в вашей студии? Воздушная гимнастика, воздушная акробатика, так, даже такая воздушная гимнастика, которая в принципе нет практически нигде, это кардепарель, это такой воздушный номер, канат, цирковой канат, каучук, это номер на гибкость, ну, акробатика, жонглирование, Клоуны не май у вас а, есть, но они еще не, не совсем выросли. Они там, ну есть в проекте такие, они клоуны, такие будут клоуны, но они еще маленькие. Какие-то мои фокусники, еще, такое. Фокусников пока тоже нет, мы ждем спонсора, который нам подарит оборудование для фокусов. Мы будем не против. Ну и в принципе я бы хотела, конечно, очень, но это достаточно дорогое оборудование. То есть там. Один номер где-то обходится порядка тысячи долларов, mm -hmm. чтобы фокусы были. Там где-то будет 4-5 коробок. Кто может прийти до церковной студии? в Есть ли какие-то критерии отбора? Абсолютно никаких. Те, кто хотят. Не могут прийти те, которые не хотят. Если хотят родители, а дети не хотят, то лучше не приходить. Пожалуйста, а какие-то вот критерии, вот, там, гнучкость должна быть, или что-то там, высотобоязнь откинуть сразу? Цирк настолько разноплановый, что всегда можно пригласить, ну, не, не, то, что пригласить, а всегда можно найти для каждого человека, чем заняться. Даже если человек имеет какие-то физические э, особенности, то все равно для него в цирковой студии можно что-то найти. Э, то есть это в принципе, почему я люблю цирк, потому что это то, где нет вообще ограничений, нет границ, насколько хватит фантазии. Поэтому, я думаю, это до сих пор не официальный вид спорта, потому что никто не знает, как его квалифицировать, как его судить, к чему его отнести. А то есть там конкурсы, может, специально для цирковых студий? Чего не принимаете участие? Принимаем участие. Есть многожанровые фестивали, конкурсы. Есть конкурсы чисто цирковые. Есть уже специализированные конкурсы, но туда обычно надо приглашение. Может, за да, какие-то бы нам, да вам? Может, понравилось? Вот последний последний так. конкурс, который мы были, это был золотой трюк обзора, но не совсем золотой трюк обзора, а как бы его детская версия "Зеркальный майбутнюгу То есть это такой детский конкурс, который, на который отбираются детки самые-самые лучшие со всей Украины и в принципе, соревнуются. Очень квалифицированная жюри на манеже цирка. Конечно, впечатлений было масса, потому что иногда смотришь, что дети могут делать в достаточно юном возрасте и просто удивляешься, как такое возможно. Разом с вами вот пришла ученица. Что вы за ней нам можете сказать? Даша, девочку зовут Даша Некрасова. Ну, не знаю, для меня они девочки все, наверное, будут лет до 150. Эм, и, значит, недавно в вашей так. Ну год. да, год, в принципе, год и месяц, где-то так. Уже, уже да. Я пришла в 21 год, то есть я сравнительно поздно пошла в цирковую студию, но хочу сказать, наверное, я быстро как-то научилась что-то делать, да, адаптировалась, потому что оно все-таки мне близко. Я родилась очень странной, очень какой-то специфической, вот оно и отразилось. А в чем это? В гибкости, именно в гибкости. И вот некоторым дано там гибкость, шпагаты классные, у меня гибкая спина. Очень гибкая, как оказалось. Я сама не, не думала, что так оно будет, но получилось. Но это вот тот случай, когда человек приходит, даже не, подразв... не подозревает о том, что он там талантливый в чем-то, пока не попробует. Поэтому пока человек не попробует, сказать наверняка, что он не талантливый, нельзя. Ну все одно там вот, гнучкость повинна быть, придет в 21 один рике без гнучкости, без ничего. Так хочет... возможно, приходите. Приходят. Мы будем а ждать так и с удовольствием. В Есть у нас девочка Эльза Араб -Керимова. Она, кстати, врач в больнице на Намыве в областной. Она пришла в 25 лет. Вот, кстати, она не отличается особой гибкостью, но она отличается особым упорством. И она заняла второе место на чемпионате Украины по воздушной акробатике. И она пришла, ей сейчас 27, и она пришла в 25. И как же вековая категория ваших учеников? Самый <свят> старший сейчас в районе 40... Да, Даша, а сколько Васюк и Ир, Ирочки? Ой, 35 где-то. В общем, привели девочку, и мама тоже захотела. <свят> и есть теперь и мама, и девочка. И были и старшие, были и по 60 лет, занимались. А чем здесь <свят> они уже <можно> там занимались? <взаимодействовать>? Гимнастика. <свят> Руки, на шпагат садятся, на мостики же. становятся. Я хочу сказать, цирк это просто даже развитие своего тела. Ты начинаешь чувствовать себя иначе. Ты понимаешь, что ты можешь где-то как-то подтянуться, целлюлитик где-то убирается, где-то там какая-то гибкость появляется. То есть э, в таком возрасте уже выше... 30, наверное, ты понимаешь, что ты занимаешься в удовольствии для себя и для здоровья больше. Даже если результаты будут не особо там прям вау, но все же для себя это, это классно, это полезно. Ну, это же таки цирк, это, ну, мы живем с спортом. Спорт не завсегда ей Так само в цирку А будешь же есть нюансы такие. Разные жанры. Смотря, что вы хотите. То есть, если вы претендуете там на воздушную акробатику, то, конечно, здесь должна быть определенная сила, определенные навыки. Естественно, должно пройти определенное время, потому что не может так человек пришел и сразу залез. Такого не бывает. Но есть же другие жанры, такие как жонглер, Например то есть то те же фокусы здесь не нужна там особая физическая форма здесь немного другое то есть есть всякий есть такой жанр у нас его пока нет еще диабло это такие катушечки они вот то есть там в принципе там работаешь только этими катушками такое ну я думаю краще один раз побачить такая чем сто разил почуто я пропоную зараз переглянуть фотографии а вы можете их прокомментировать в цей час Добре. Поэтому давайте поднимемся. Вот это, кстати, с последнего э, конкурса зеркальный Майбутнего Вика Данилевич. А, а, это Зирочка, да? Да, Зирочка. Это, э, забыла, как у нее фамилия, Кобзова. А, она сестра, в общем, владелица цирка «Кураж». Это мы на каком-то конкурсе тоже. Это вот фестиваль в Буковеле был, Юля Военная. Что это такое? Внучки Тиматы? она работала над этим. И Вика Данилевич, это вот тоже в Буковеле, в номере. То есть мы не всегда на сцене, мы иногда занимаемся и помимо сцены. Это в нашем Дворце культуры было мероприятие, 2 июля. Это вот Анечка заняла первое место в Буковеле, 5 лет. Малюсенькая, но такая уже. Вика Данилевич, вот это, кстати, жанр каучук, то, что жанр на гибкость на спинку. Юлечка военная, тоже разновидность каучука. Это уже парная акробатика. Две девочки. Вот кстати, ой, Даша То есть вот, вот Это я силу развивала, чтобы вы понимали. А вот воздушная полотна девочка пришла в 21 год, мама. У нее тоже есть маленький ребенок. Эта девочка тоже, кстати, редкий жанр на шаре. Она уже делает определенные успехи. Это мы в гостях в школе акробатики Новосляева. Были соревнования. Как вы заохочете детей? По-разному. Обычно подарками, обещаниями выступлений, особо впечатлительным костюмы показываю. То есть обычно девочки очень сильно реагируют на костюмы. Я так разумею, девчата больше занимаются с детьми, чем я не права? Да, да. мы тоже занимаемся детьми. Какая вековая категория у детей, будь Дарья? У меня две группы. Средняя группа и младшая. То есть там возраст не ограничен. То есть в каждой группе от 5 лет и до 12 лет. Ну, 14 как вас они, слухаете? Да, симпатична. они очень слушаются, они очень все хорошие, мы их стараемся заухочивать. У нас получается, если мы работаем с младшими детками, то в конце тренировки мы им клеим наклеечки, то есть если они хорошо занимаются. А если они выступают, то лично я стараюсь им купить что-то сладенькое. Хоть иногда, но все равно приятно. Звичайно. Я знаю, що ви обоє студентки, ви ще досі навчаєтеся. Діана, розкажіть, як потрапили разом в цієї студії? На то время мы учились еще на четвертом курсе в Николаевском национальном университете именно Василия Александровича Сухомлинского на факультет физвоспитания и спорта, и ко мне подходит декан нашего факультета и говорит, Диана, к нам приходила э, приятная женщина и попросила, чтобы вы подъехали там в, ну, в Дом культуры и с Дашей вместе, так как вы занимались, я спортивной гимнастикой занималась, а Даша художественная гимнастика занималась, и ну, мы больше приближенные к развитию гибкости и ну, ближе к цирку, и, да, гимнастике. И он сказал, чтобы мы подъехали. Мы говорит, приехали, нам это все очень понравилось, заинтересовало. Это буквально с весны, но я, я лично хочу продолжать работать и сама тренироваться, как я сейчас и делаю. Вот а чем вас этот цирк привабливает? У нас да. большая дружная семья, да. мы всех очень сильно людям, любим и ну, надеемся, что будем работать, сотрудничать и развиваться, как сами, и развивать детей. А как вам так вдаете поеднать? Сейчас это был четвертый курс, пятый курс, уже ж, все, уже экзамены, работа и сессия, так сразу Мы стараемся как-то совмещать учебу, работу. А до этого вы в цирковых студиях не принимали участие? Нет, ну я занималась профессионально художественной гимнастикой. Я мастер спорта. Ну, в прошлом. А раньше занималась для себя бальными танцами. Ну, в принципе, это что-то приближенное к цирку. То есть, все движения, которые выполняла я, мы там используем. У вас только две помощницы? А, пока месяц, да, но мы планируем расширяться. Просто, знаете, это очень тяжело найти девочек, почему-то мне с девочками легче, очень тяжело найти именно вот квалифицированных помощниц, которые, во-первых, были с детьми, понимали бы, что они делают, и не покалечили детей. Очень важно не покалечить. То есть для всех всегда родители, и родители всегда хотят большого успеха сразу. Я всегда говорю, чтобы они не навредили своим желаниям. Потому что дети должны развиваться вот так, как они развиваются постепенно. И э, важно находить тренера, который в этом понимает. А вот останним часом больше дети хотят идти до цирку заниматься, че батьки их приводят? Э, вы знаете, эти те, и те. Малыши обычно приводят, но это уже такое вот сарафанное радио. А дети где-то лет с восьми приходят сами. Угу. То есть до восьми родителей, с восьми где-то сами. Какие у вас короткий, сколько детей научаете? Э, 70, но сейчас вот зимой чуть-чуть они болеют, поэтому чуть-чуть меньше. У вас тут запитання такой. 70 участников, сколько групп вообще, и как вы отбираете за возрастовую категорию или за умениями? У нас 7 групп, вот как девочки говорили, у них по две группы они ведут. Группа набора и общая группа. У меня три основных. То есть младшая основная, средняя основная и старшая основная. Отбираем мы их в основном, конечно, за умениями. То есть, ну, приблизительно возраст, но, ну, конечно, за данными. Потому что, ну, не может, например, ребенок, которому там, 10 лет, он не стоит на мостике, пойти в старшую группу, потому что ему 10 лет. То есть он идет в ту группу, в которой они будут учить именно этот элемент. И, в принципе, мы тренера меняемся у них периодически, поэтому дети занимаются с каждым из нас. И любая может подойти, там, поправить. И как бы сейчас вот мы готовимся к отчетному концерту в конце января, то девочки ставят номера, и в принципе они могут выбрать, кого хотят. Вы какую-то выставу специально делаете, вот самая цирковая? Да, в конце января будет, аж две. А что числа не знает? Да? А, знаем. 28 января будет концерт для родителей. Там больше такой малыши, чтобы родители порадовать, чтобы они увидели, что детки могут выступать. А 29 мы, конечно, планируем уже сказку. Это будет наша первая сказка. Вот, кстати, Даша писала сценарий, Даша у нас режиссер в ДК, поэтому, ну вот, планируем попробовать себя уже как сказку церковую. И какие нужно знать за и против перед тем, как привезти ребенка в церковную студию? Желание и время. То есть, если родители и дети готовы тратить на это время, то тогда нужно приходить, потому что если приходят, например, да, мы хотим, но при этом они приходят раз в неделю, то ну, не будет с этого толку. Цирк, он требует времени, требует посвящения, требует ну, каких-то вложений, и, кстати, финансовых в том числе, потому что, к сожалению, пока есть финансирования как такового специального нет, и в основном спонсируют родители. Поэтому если родители готовы вкладывать, и мы со своей стороны тоже и помогаем искать спонсоров, и что-то на какие-то уступки идет там, дворец культуры, то, конечно, будет толк. А если ну, не готовы вкладывать, то... Чи были какие-то призовые места? И вообще, вот сколько, вы сказали, час потребен? Сколько потребно часу заниматься, чтобы занимать эти призовыми местами? Очень по-разному, это все очень индивидуально, потому что есть места, есть и гран-при, есть много первых мест, и есть просто участие, и вторые, и третьи, ну, приблизительно где-то год-полтора, чтобы усиленного труда, чтобы ребенок уже мог поехать на конкурс, это при определенных данных и работе. А вот после цирковой студии, куда может дальше идти дитя? Чи это как -цирковое, хобби? нет, эстрадно-цирковое училище. То есть вообще такие специалисты такого профиля, как э, тренера цирковых студий, их очень мало. И в принципе, то есть это то, что хотелось бы развивать, хотелось бы развивать у нас в Николаеве, в Украине цирк. Это интересно. Э, контракты, то есть сейчас очень популярно, можно уехать на контракт, и цирковым артистам платят даже больше, чем хореографам. Поэтому в принципе можно несколько лет поездить на контракт и заработать себе там на квартиру машину. А вы тогда чему не поехали? Я энтузиаст. Мне очень сильно хотелось, чтобы в моем городе была студия, мне было жалко, обидно, что мои преподаватели, которые это делали, и почему нет продолжения? Хотелось. Сильно хотелось. А взагали, вот для чего нужны эти умения? От приходит, так? Кто-то профессионально хочет заниматься, а кто-то непрофессионально. Для чего нужны такие умения? Потому что все проходит, а впечатления остаются. Цирк — это всегда впечатление, это всегда то, что завораживает, то, что яркое, то, что э, такое красочное. И оно, конечно, в душах детей оставляет эти поездки, вот даже там совместные посиделки, какие-то праздники. Это, конечно, след впечатления, которое ну, не проходит. Я по себе просто помню, что моя цирковая студия, она мне такой отпечаток наложила, что где бы я ни была, чего бы я ни делала, я все равно вернулась в цирк. А с дитками какой вековой категории найлегше, найважче працювати може? Скажу, с каждым по-разному, no. каждая no. вековая Просто... категория чем-то отличается, еще плюс от детей все зависит. Они настолько разные, что нельзя сказать, что это хуже, это лучше, есть вообще беспроблемные подростки, а есть очень проблемные малыши, то есть, а есть наоборот. Тоже индивидуально. Я думаю, что если у ребенка есть желание, то в принципе можно договориться. Ну, нет таких детей, что нельзя договориться. Если мы не можем договориться, то тогда нам просто ну, не по пути. Я сейчас знаю, что у вас, в вашей студии есть экзамены, которые проходят да. внутренние такие экзамены. Каждые три месяца у нас есть экзамен для того, чтобы посмотреть, как детки развиваются, чтобы не разрабатывалось однобокость, вот то, что о здоровье. Потому что человек вообще склонен так все делать там, где ему удобно. Например, удобно на правую ногу, он все делает на правую. Если это делать на одну сторону, ну, как-то вырабатывается сколиоз. сколиоз да. И чтобы такого не было, мы, конечно, проверяем элементы, как они их делают, насколько, насколько ног они их делают, на 2, 3, 4. То есть, и если ребенок, конечно, вот где-то сочканул, то уходит в группу, которая более э, ну, слабее, что ли. Вот. А если ребенок, конечно, за это время подтянулся, то его переводят в группу посильнее. А есть такие дети, там, такие пришли, а уже и в группу посильнее, скажем. Есть. есть. И есть. Да. Даже которые сразу в основную попадают, месяц и в основную. Может, за кого расскажет. Но... У меня такая девочка была, она пришла буквально в сентябре, с 1 сентября, ну, я у меня младшая группа. И она занималась буквально месяца два или два с половиной, ну, где-то очень мало. Но она до такой степени себя проявила, очень хорошо себя показала. И мы, ну, когда Татьяна Геннадьевна проводила экзамен, экзамен ее перевели в основном, до Дарьи Витальевны в группу. И девочка сейчас продолжает заниматься, сейчас на нее номера ставят, но она очень, именно, как Татьяна Геннадьевна сказала, она верхняя девочка. Она легенькая сама по себе. Ну, и и данная у нее очень хорошая, она сама по себе очень упорная. Толерочка Сапрекина у нее, она на самом деле у нее фигура. Вот, то есть все равно какой-то ну вот фигурки, они для конкретного жанра. Все равно вот видно, там ребенок, например, гимнаст или ребенок-акробат, потому что длинные ножки, это, скорее всего, гимнасты. То есть, если покороче ножки, то это акробаты, потому что группироваться легче. А есть вот такой вообще редкий вид верхних акробатов, это такой вот на вес золота. И у нас пришла Лерочка, маленькая, худенькая, легенькая, Которая не боится высоты, имеет данные. И мы просто такие, верхние. И мы просто, Лерочка, так не дышим, не дышим. Лерочка, сюда, Лерочка, сюда. Ну просто мы сейчас так, господи, господи, хоть бы все сложилось. Потому что ну, она на самом деле очень редкий вид верхних акробатов. я вот если по ногам, и вы такожим фанатам. Это у нас это у нас Ну да, то есть видно, например. Хотя вот девчонки, такие как у меня есть Юля Военная, Юля Штанкевич, они длинноногие. Но не и акробатику нормально, они вляки прыгают, и сальто крутят. То есть в принципе с длинными ногами это сложновато. Но вот они, они, у них преимущество, они хорошо танцуют, хорошо акробатику делают. Не универсальные. Да. В общем, они да. просто универсальные. Такое тоже бывает. Было бы желание. Но все равно как-то вот по данным детки куда-то больше идут. А где, зазвучай, можно побачить выхованцев в вашей студии? Где вы выступаете, может, может на так, с кем спидпрацюваете, <связываем> может? А, ну, вот последний раз мы выступали в Знайке, нас приглашали. Все, -все Знайка, а, все, -все, -знайка. Все, все Знайка, да. А, это такой детский клуб раннего развития. А, Там был просто новогодник, и, получается, мы решили немножко разнообразить программку, решили туда цирковые номера пустить. Все прошло на ура. Вот сейчас тоже поступило предложение, почему бы не сделать там конкретно концерт маленький цирковой студии для того, чтобы деток порадовать, потому что, ну правда, и родителям, и детям понравилось очень. Мы, мы часто выступаем на благотворительных концертах, плюс концерты, которые обязательно и в ДК у нас есть, то есть мероприятия, военные части. Ну, в принципе, все концерты нашего Дворца культуры, там цирковая студия есть всегда на мероприятиях. И плюс у нас э, вот единственное такое отличие, то, что нигде в Николаеве не найдешь, это воздушные номера, потому что их и вправду, ну, нигде нет. Ни полотен, ни кольца, ну, кардепорель это я вообще молчу. Есть пилонные студии, там как да. бы занимаются воздушной гимнастикой. Но номера а... не дают нигде. Да, но... Я просто хочу сказать, что все равно пилонные студии — это определенный вид, и он имеет место быть, но цирк, он всегда отличался. То есть даже если берутся какие-то одинаковые элементы, бывают, все равно в цирке совершенно другая подача. Как там. Потому что мы работаем для зрителя, на зрителя и ради зрителя. И когда мы выходим на сцену, это мы всегда учим деток, что ты должен улыбаться, и никому не интересно, что у тебя, потому что ты артист, и ты не можешь объяснить всему залу, что тебе плохо. И девочки выступают э, и с температурой, вот даже э, последние вот в знаке там девочки с температурой были. Ну, потому что как мы объяснить малышам, когда они ждут, Я что жду, мы не да? будем. Да. Куда уехал старый цирк, да? Ну да. Так и у нас, у нас мало часа, у вас есть возможности привитаты, может, кого-то кого вы кого хотели привитаты. Я, Почеку, хочу, я хочу сказать отдельное спасибо отделу культуры за то, что наши э, дворцы культуры в последнее время очень стали процветать. Я даже смотрю по-нашему, э, может быть из-за того, что у нас директор молодой, он как-то так способствует тому, чтобы наш дворец культуры процветал. Но вот э, огромное спасибо за то, что развивают детский спорт, за то, что развивают детские студии. Э, и, и просто всех с Новым годом прошедшим, с Рождеством и... Що у нас там День Святого Валентіна, 8 марта? За стима, за стима да. так, я також приєднуюся до ваших побажань. З вами була Олена Клепа. Ми сьогодні розповідали про церкову студію Батерфляй Корабельного району. Дякую, що були з нами. Зустрінемось рівно за тиждень.